Так объезжает Котовский переход. То есть карточек, ну то есть материальных отношений. Вот тогда да, ты будешь человеком, тогда тебе никто ничего не будет. Он чуть меня вот чуть не задавил. Я ушел по дороге, я его не видел. Прямо чуть не уперся на таких. Хорошо, женщина не мешает. Вот смена к нам пришла на пост вместе с инструментом. Нам уходить не хочется теперь. Что, на вас менять так-то? Да Пузыри на воде. А там что, жарко, нет?